Сегодня утром Сакскую морскую авиационную бригаду в Новофедоровке покинули последние украинские военные. 174 человека вместе с семьями выезжают на материк. Провожать своих вышел весь гарнизон. Уже бывшие сослуживцы помогают друзьям грузить вещи и фотографируются на память. Говорят, что политика разделила их лишь территориально, но все останутся друзьями, несмотря ни на что. Лейтенант Иван Дружинин прослужил в Крыму 9 месяцев и теперь возвращается в Украину. Друзья лишаются, в принципе, враги. Як как бы скраты не дружба народов продолжается, а политика остается политикой. Мы служим, мы при верни, Надеемся, таких людей будет больше в Украине. Куда вы едете, вы знаете свою долю? Ну, долю не знаем, но куда едем, знаем. Миколай. Оставшиеся в Новофедоровке авиаторы, провожая друзей благодаря за совместную службу, желают друг другу удачи. Некоторых остаться в Крыму под флагами России вынудили обстоятельства. Дружить, писать разговаривать. Ну, что еще могу ему сказать? Спасибо за службу. А вы здесь остаетесь служить? Да, у меня здесь мать, у меня здесь жена. Извините, я тоже хотел бы, у меня там тоже родина, но такие обстоятельства, приходится здесь оставаться. Жалко, ну, а что сделаешь? Я буду туда ездить каждый раз, в отпуск буду ездить. Буду стараться даже чаще ездить, если получится. Командир Сакской морской авиабригады Игорь Бедзай контролирует посадку в автобусы. Их всего два. Остальные едут своим транспортом. По его словам, в части из бывшего состава осталось 89 военнослужащих. Наша майбутня доля військова. Что мы думаем? Будем служить далее. Значит, бригада остается в своих штатах, будем доукомплектовывать. Техника авиационная у нас на аэродроме Миколаев и сейчас выполняет задания. Значит, группа, которая остается тут, сейчас занимается тем, что розборка завантаженням техніки, техники, которая будет перемещаться в Миколае. Сакская морская авиабригада была одной из тех, откуда всю авиатехнику успели вывезти на материк еще до оккупации российскими военными. Игорь Бедзай принял такое решение без соответствующего приказа из Киева, то есть на свой страх и риск, чем, по сути, спас самолеты для украинской армии. Поступит так каждый командир, сегодня не пришлось бы вести тяжелые переговоры о возвращении захваченных кораблей, самолетов и другой техники и вооружения. Не пришлось бы изыскивать средства на их ремонт после намеренного повреждения российскими военными. Но свой поступок командир авиабригады Скромно називають виполненням воєнної інструкції, що тут були озброєні люди з іншої держави, тому як -то, була небезпека захоплення ціни техніки, тому ми вирішили, що її потрібно вивести звідси. Це нормальне явище, так потрібно робити згідно керівних документів. Тому ми нічого особливого такого не робили. У нас залишився один літак Б12, тут зараз працюючи на аеродромі. Тобто зараз йдуть перемови, що ми його заберемо, що він прилетить своїм ходом. Тобто, можливо, інші частини заберуть свою авіаційну техніку, автомобільну. Побачимо робота йде, працює між комісія зараз. А ваши справы, вы смогли наше особое справа мы смогли забрать. Это не проблема, нет. Пока нет. Жители гарнизона провожают родственников и друзей. Последние напутствия бывшим сослуживцам. предлагают даже звонить в случае необходимости решения хозяйственных вопросов, если труба достичь или еще что. Перекличка в автобусах и в путь. Военные на транспорте, который для них заказали волонтеры, доедут до Армянска, а там пересядут в автобусы, выделенные уже Министерством обороны Украины, и отправятся в Николаев. Туда же, но чуть позже отправится вдова убитого накануне российским военным майора Станислава Карачевского. Его тело сегодня будет отправлено из морга в Бердянск, где его и похоронят. Напомним, поздно вечером 6 апреля в общежитии Сакской морской авиационной бригады ВМС Украины после словесной перепалки у КПП между украинскими офицерами и российскими солдатами выстрелами из автомата был убит майор Станислав Карачевский. Убийство произошло на пятом этаже общежития, где проживал украинский военный персонал. Числился отцом, он был настоящим отцом. Еще он был настоящим военным. То, что у нас здесь происходит, все непонятно. Почему так гибнут люди в мирное время? Если оно мирное, ничего не Почему люди ходят с оружием по улицам, если мирное время? Ну что, застрелили товарища вот здесь. Российский военный, да. Он был без оружия. Его расстреляли просто. Все. У них он место службы КПП. Почему они здесь? Здесь дети были. Мог кто-то выйти случайно и попасть под пулю. Все вопросы к российским военным. Ну, сюда пришли люди с автоматами. Мы их уговаривали уйти обратно на КПП, чтобы не провоцировать и все остальное. Дальше взялась за угла группа захвата. В общем, они побежали в общежитие, убегали здесь. И дальше стрельба началась в общежитии. Стреляли людей. Застрелили человека на пятом этаже коридоре а какой подъезд пробили правое легкое дальше пошли зустрки крови через ну, фатально сразу упал значит солдат который стрелял значит объяснил что он сделал два предупредительных выстрела в воздух значит выстрелы были сделаны еще на лестнице там две пули в стене вот и далее там в результате там схватки там в общем, он сам точно не осознает, как это произошло. Ну, в общем, нажал на курок, произошли еще два выстрела. Как оно было на самом деле, я сказать вам не могу, потому что я не специалист в криминалистике. Ну, следствием занимается, я так понимаю, российская сторона, милиция помогла им вчера собрать вещдоки, осмотреть место преступления, но следственные действия не проводят. Присутствующий в этой комнате капитан Артем Ермоленко был зверски избит и вывезен следственным отделом Российской Федерации в Севастополь в расположение российских войск. В настоящий момент его местонахождение неизвестно. У обоих украинских офицеров по двое детей. Сегодня, 9 апреля, Карачевский и Ермоленко должны были отправиться на материковую часть Украины. Младший сержант Зайцев, который был задержан Следственным комитетом России по подозрению в убийстве украинского офицера, в настоящее время, по словам командира авиабригады, находится в камере предварительного заключения в Севастополе. Украинские правоохранительные органы открыли уголовное производство по факту убийства. Расследованием будут заниматься органы военной прокуратуры.